Сколько лет, сколько зим, ёб твою мать. Да, бля. Что, бля, бытовуха затянула? Здорово. Да, то было, что у меня это... мопедик лёг, этот... Насосал, бля, через воздушный этого... Песка, грубо говоря. Поршень съел, его в том году только поршень поменял, поставил. Да. Ну, на технологии. Китай и тюнинг. Кто отрыгнул? Торопилась? Кто? Что? Свеча, походу, блядь. Он как начал пердеть. Тут? Тебя? И мы свечника. Есть свечник? Только что тут скидывать это карп надо, блядь. Надо, блядь? Все, можно. Хуйня, только цепь падает, можно ехать. Цепь падает, а? Я где-то, вот, 200 метров. Ну да, мы же тут целый выезжали, потом в объект. Начинается, 200 метров объехать. Тут же вообще сухо практически. Где сухо? Вот так вот тебя возьму потом. Ладно. Так надо просто с сцеплением работать. Поехали вон объехать 200 метров. Еду, дай поглядеть, блядь. Заебись. Так ты лучше с той стороны. Попробуй назад покатить. Газу! Стой, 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 подожди, подожди. Не газуй сильно, так, натяжку. Натяжечку, натяжечку. Натяжку? Не, в натяжку. Газу, разгон больше бери. Давай, пошел. Ну газуй, газуй сразу. Газ, газ. Не тормози ты, блядь, обосрешься второй раз. Кому? Тут можно еще проехать. Ну что это за хремя? Ну еще вонючее, блядь. Вот мор. Там можешь проехать. А если плавно, блядь, тут, наверное, болото сюда. Ну тут посередине застрянешь, надо сразу с газком, чтобы проскочил. Блядь. Это ты накопал яму там, блядь. Натяжечку подтяните кто-нибудь, хлопца. Чуть-чуть, не, не слазь, не слазь. Заводи, сейчас натяжку тебя вытяни, по чуть-чуть. Только ты, блядь... Не, ты только не рой яму, потому что обратно же надо ехать. Подожди, не травку сейчас найду, подожди. Ты заведи его в натяжечку чуть-чуть, пускай работа и аккуратно выйдет. Натяжечку. А поэтому я как увидел, что можно проехать, надо спешить. За переднее колесо, за верх, да, за все правильно. Что тебе за резина, блядь, некая? Китайская. Мощная. Да, сейчас
можешь не выйти. Плохая резина это. Она для песка. Ну, кстати, выглядит более по-живому. Ну да, только, блядь, это болото подозрительно. Ну тут проверенное, там с изюм. Там обратно будем ехать. Не. Просто здесь аккуратно вытянем. Можешь здесь попробовать, в принципе, проехать. Но мне кажется, провалишься. Здесь скользко просто, скорее всего, соскочу. Ну, я вообще не понял вас. А если вот сюда попасть? Ну, вся в берег, через руль и на ноги стал. И такой, нихера себе. На видосе еще есть где-то. Это правее надо брать было. Лошары. Профессионал. Лошары, да? Взял. Ну, во правее не сделаю. Да? Стой, так, стой. Ну, ты точно только первый сезон катаешь? Херня, да, надо ехать на ту. Говорят, херня, надо на ту ехать. Что-то тебя тянет на деревья на эти. А? Тянет тебя на деревья. Ну что, на Трипаловскую горку? Ломался? Да, блядь. Не ломался. Или я, блядь, один раз туда подъехал и охуел, блядь. Так надо просто это, очко рожать. Да. Показываешь, что наши мопеды там отсосут знатно. Во-первых, нет, так все равно же до куда-то доедешь. Хочется, чтобы он делал такую курву, блядь. А так... Леха, я чуть тебя не сбил. Чё ты падаешь? Сегодня как никогда народу. Капец просто. Со всех сторон. Кто перевернул? Кто перевернул? Я поехал, думаю, ты за мной. А ты там где-то читеришь. А, да, свой город. Не, я спускаюсь. Леха, давай туда он. Для меня есть, блядь, два больших страха. Это ступеньки, блядь, и брёвна. Большие. Давай, а? Хули ты пиздишь, блядь. 104 сухой, ну я не знаю, как там пишут, но на сайте указано 104 сухой, ну плюс. Ходом надо, потом иду. Я хотел, я тут подпрыгнул, блядь. И снесло зад. Я и хотел. Там даже можно просто заехать, остановиться, а потом просто взять и ходом пойти наверх. Ну просто у меня не хватит, наверное, ходом. Ну ты хотя бы, чтобы выскочил и по кругу поехал, будет тоже хорошо. Ну не пап, ну я его отсадил. Да, куда, какой?
страшно перегазовать, блядь. Чуть-чуть. Сколько в нем? У него, наверное, единичка, да. Приподнимаешься, у него заднее колесо загружается, пиздец. Да. Ну 60, я не знаю. Никто не пишет, не знает. Никто не пишет? Бля, ну это пиздец. Ты выше ростом, наверное, просто. Даже все целое, почти. Блять!